тревожишься? Что так тревожишься? Тревожишься? Ну, для чего? Почувствовала, что мысли стали. Особенно за чужие. Деньги, еще что-то. За себя вообще никак. А когда думаешь о других. Зачем? Вопрос, зачем не стояла, они ща... просто стали приходить. Ну сейчас смотри, зачем ты за них цепляешься? Что там такого важного? Почему ты хочешь, Не что... хочу быть должна другим. Не хочу быть должна. Ну то есть смотри, ты что ты выбираешь? Тревожиться? Нет, как раз сейчас я хочу выбрать другое. Что? Да, тужусь. Что? Тужусь, чтобы мысли не возникали. Ну понятно. А чем ты это делаешь? Вот. А зачем ты выбираешь быть вот этим я? Чтобы отталкивать эти мысли, блин, там бороться с чем-то. Для чего? Ну да, потому что я ответственна за то, что там у меня внутри происходит. Вот я тебе про этот вопрос. Зачем? Зачем ты выбираешь быть этим я? Но я даже не знала, что это выбор. Я понимаю. Сейчас смотри. Это выбор без выбора. Так случилось, все понятно. Но ты сейчас можешь осознать, зачем. Что тебе это дает? Вот эта опора на это я, что тебе дает? Существование? Существование, ну какой? Ну, то, что я есть, да, получается? Ну какая, да. Я есть, но какой ты становишься сразу? Ну, вот страх. Опять страх. Боязливая. Боязливо, еще что. Неуверенная. Так. Еще. Ты ж такая. Вот. Бессилие. То есть смотри. Маленькая, ничтожная. Когда не можешь повлиять на Да, происходящее. смотри, ну ты же отрицаешь это. Ну, когда я в таком состоянии, да. Ну то есть смотри, ты выбираешь это состояние только для того, чтобы отрицать, что есть и это тоже. И это тоже нормально. Ну это так, как есть. И ничтожество, ну, да, и бессилие. Да. И смотри, а дальше уже эго появляется, и ты начинаешь эту игру. Что это значит? Просто вот осознай. И это тоже есть. Мы все разненькие. Не имеем права быть разненькими. Легче же так? Нет. То есть, когда ты оставляешь это остается в содержании. Ты перестаешь быть, блин, каким-то сильным, могучим, там, еще каким-то. Так ум цепляется. Заметно. Это очень тонкий такой, подмена происходит. Смотрите, сегодня специально для нас, так сказать, тест на выживаемость нервной системы. А если так вот просто послушать, ведь красиво же звучит же. Смотри, какой контраст, блин. А? И пахнет. Не самый прям вкусный. Смотри, какой контраст тишины и звука, тишины и звука, тишины. Видишь, Вовка сразу бензинчик увидел. Он все тоже встрепенутый немножечко. Беспокойный. Нет, бензин это с маслом, запах детства такой. Ну, конечно, мне тоже нравится. Приятно. И запах травы тоже. Вот, смотри, как тихо стало. Вовка перестал дребезжать, и ты перестал. Синхронизация. Все тихонечко начинает выравнивать.
Вот эта тишина, она же осознается. Осознается. Само осознание, ты же осознаешь, что ты осознаешь ее? Словно, да. Ну-ка побудь в этом опыте. А? Я осознаю, что я осознаю тишину. Смотри, как еще тише становится. И сама эта тишина не отделена от осознавания. Между осознанием и вот этой пустотностью тишина нет границ. Она очень условна. И она проходит вот этим самим осознаванием. А теперь смотри, осознавание, оно тоже здесь как этот звук. Что у него, бензин кончился? Есть хорошо. Это же очень просто. Это очень простой опыт. А потом из этой простоты происходит выбирание чего-то. Ты говоришь, я не выбирала. Ты посмотри отсюда. Ты в какой-то момент здесь как-то такое начинает через осознавание происходить волнение. И осознавание так становится умом ограниченным. Становится я. И пойду шалить, грустить, воевать. Спасать. Так разве это есть? Вот, как раз, смотри, заманушка такая. Вот эта плотность, это попытка тебя туда втянуть. Смотри, эта плотность вместе с разряженностью. Да? И вот смотри, вот эта разряженность и эта плотность, это уже все реализация. А я на самом деле хотела сказать разряженность. Смотри, но и да, смотри, но и разряженность тоже реализация. Как будто вязкость какого-то воздуха. Да. Это как раз ум появляется через эту вязкость. А если это оставить вот просто, это тоже реализация. А ты не реализация. То ли есть этот мир, то ли нет его. Что-то вижу. Смотри, у нас сейчас курицы запели, дети заорали, да? Трактор ездит, поезд едет, газонокосилка шумит. И ничего это не напрягает. Тихо. Ничто на эту тишину не может повлиять.
И даже курица, оказывается, красиво поет. Было хорошо спросить тебе. Жестко. Смотри, полегчало, но все равно я спрошу. Не говори, что где это, я все равно спрошу. Чего вы все за меня-то вечно говорите? Блин, может, я не скажу так, где это? Я ж не всегда так говорю. Я вот так вот первый раз говорил. Потому что до нее никак, вообще никак. По-другому. У нас, кстати, же похожий процесс. У вас у всех тут все похоже, блин. Жопа-то одна. Жопа Бога, блин. Просто у кого-то это жопа Бога в свете, а у кого-то в темноте. Я, знаешь, хотела спросить про любовь. Она там же, если что. Пускай она будет там. Подожди. Давай. Смотри, тему запрета на любовь и вся вот эта вот штука я с разных сторон прощала. Сейчас хочется вместе с тобой. Потому что... Сядь-ка вон сюда хоть. А? Сядь сюда поближе. Ты там ерничаешь ерничаешь или кривляешься. Ну давай, что там с любовью не так? С любовью не так. Такое ощущение, что я от нее отгораживаюсь. И слава Богу. Хорошо же. Нет, смотри, подожди. Как она же придумана? Смотри. Куда? Конкретней. Куда глядеть? Ну если вот так, никуда. Ну блин, подожди. Давай я как Маринка. Давай. Хорошо, вот вчера началась с Аленой про любовь, потом мы вечером шли, тебе говорили, что... Вчера у нас был социанг про любовь, сегодня про жопу. Давай жопа любовь будет. Давай. Любовь в жопе. Любовь в жопе. Давай. И я вчера тебе вечером говорила, что увидела, что от того, что я считаю, что Бог меня не любит, весь спектакль здесь выстроен мной так, чтобы доказать, что я нелюбима. Ну да. И наказать саму себя. Ну да. И вот этот страх, наверное, любви, потому что, знаешь, там отгораживаешься. Я тоже смотрела, где это первое возникло, страх, наверное, знаешь, там воли, предательства, ну классика жанра, тоже смотрела. Ты уверена, что Бог-то есть? Подожди. Который тебя не любит? Вот, я вчера увидела, что такой штуки нету. Ну. Тут я перестала спать. И ночью вылезают, знаешь, какие-то такие вещи, как вина, обида или там несогласие. Вот, знаешь, такая вот мешанина. И мне ночью, я духу отдаю, потому что ты просыпаешься со всем этим моментом, который всплывает. Ну и деваться некуда, я говорю, забирай, ну что вообще происходит. И вот эта тема желания, знаешь, открытости до конца. А в детстве сказали, ты жестокий или не такой, и вот закрылась система, ну как я закрылась. И вот сейчас, получается, мне прям, знаешь, как будто вот хочется до конца открыться, то ли старые тенденции, и вот я чего тебе хотела спросить, давай то ли вместе простим, что я не вижу, или я натягиваю. Конечно. Давай простим за то, что ты хочешь играть в эту игру. Я прощаю себя за то, что я хочу прощать. Я прощаю тебя за то, что я хочу прощать. Хорошо, смотри, я просыпаюсь. Погоди, погоди. Ну ты ж погоди. Ну что ты не хочешь простить себя-то и себя духу отдать? Ну, почему ты хочешь там рулить, что-то делать, чем-то заниматься вкусненьким? А себя вот такую вот ты хочешь сохранить. За кого? За счет обиды. Я вижу, как вот, да, я сохраняю за счет, знаешь, тут немножко обиды. Ну так и смотри, ты же с этого и начала. Прошлого, здесь еще какая-то там история Оли. Ну так и есть. Ну смотри, ты с этого и начала. Я чувствую некое чувство вины, там ты. Да. И теперь у меня есть забег пойти
Исцелить. исцелиться, вылечиться, блин, залюбить весь мир, чтобы принести Высказаться. этот приз. Да. Чтобы папа простил. Чтобы папа простил. И ты говоришь, слушай, вот что-то мне не спится, я вижу всю эту фигню. Я ее отдаю духу. Дух что-то здесь как-то забирает, но как-то вот Криво забирает. как-то криво, блин. Как-то вот не помогает нифига. Что-то вот какая-то фигня. И оставляешь... Давай посмотрим, что я там пытаюсь сделать, блин. Давай посмотрим, что я там отдаю. Что-то не так, давай вместе отдадим. Давай вместе. Я говорю, давай, Давай. тебя отдадим. Не то, что ты отдаешь, а тебя отдадим. Которая придумала себе историю, что папа тебя не любит. А я держусь. Да. Я прям держусь. Ты понимаешь, твоя стратегия практиковать, прощать, блин, светить, любить, чтобы потом однажды папа полюбил меня. Но это никогда не случится, потому Ну что... как оно случится? Погоди. Чтобы это случилось, папа должен быть в курсе о тебе. Мы как ему тебя представим? С какой стороны? Со светлой. Табличку повесим, корону оденем. Что мы сделаем? Корону не надо, но вот знаешь, открытое сердце. Давай. Вот прям зовем папу. Папа, приходи, смотри, я тебе даю себя, как открытое сердце. Папа смотрит, что он видит? Не видит. Не видит. Давай, как еще мы ему тебя покажем? Как свет и открытое сердце он тебя не видит? Еще как? Ну как он тебя может увидеть? Никак. Можно в черную дыру залезть. Была. Была. В ней можно прятаться дольше. Дольше. Ну, Можно и он ее тоже не без видит. рогов. Отлично. Можно с рогами, можно без рогов. Чертом и ангелом, и всем чем угодно. Так, отлично. Что делать будем? Не Выход знаю. какой? Никакой. Никакой. А тогда зачем эта суета, если выхода нет? Ты знаешь, я как будто не могу остановиться. Да, именно так. Потому что бесперспективняк. Да. Вот тут сейчас правду говоришь. И хотя бы И чуть-чуть. смотри, и этим самым невозможностью остановиться я как бы вроде как бы и есть. И есть. Ну. Хотя бы чуточку, но есть. Ну, то есть вот этим самим чуточкой дребезжания и не чуточкой дребезжания я то шире, то уже, то больше, то меньше, то вижу, то не вижу себя. Да. И разница лишь только в количестве накачанного напряжения, тогда плотней. Если я так чуть расслабляюсь, тогда как-то вроде меня почти и нет. Да. Но все равно есть. Но все равно есть. А выход-то какой? И плакать хочется. И плачь. Поплачь о нем. Тоже уже не помогает. Ну ты заметь, смотри. Ты себя подтверждаешь всей этой движухой. Уже тошнит Тошнит. от себя. А зачем ты себя считаешь этим я, скажи? Бросить, знаешь, как чемодан без ручки. Столько вложено. Ну блин, ну не бросай, а я чё? Ты говоришь, слушай, я считаю себя этим я, потому что бросить жалко. Ну ты знаешь, я считаю себя этим тапком, блин, буду сейчас всем показывать, я тапок, и разговаривайте не со мной, а с тапком. Я говорю, брось тапок, ты говоришь, не, жалко. Вкусный, любимый. Я хочу с тобой, нельзя поговорить без этого я? Можно. Тогда где проблема? Положила. Нет. Нету. А у тебя что с папой? Какие дела? Я еще от него это. Мне кажется. Ой, нет. Ну ты тапком и становишься, чтобы спрятаться. Чтобы спрятаться. Ну, а тут ты сын его, единорожденный, блин. Как осознавание? Как знание, как сознание. Блин, так Бог знает сам о себе, через сознание самого себя. Ты и есть он, как сознание. Любить я хочу тапком. Ну, конечно, а чем еще ты хочешь любить? Больше нечем. Любить можно только тапком. И быть можно только тапком. И быть можно. И жить можно тоже только тапком. И вообще что-либо делать можно только тапком. А без тапка ты ничего не можешь. И не надо. Кому? Никому. Надо тапку. Надо тапку. А здесь все зашибательско.
Уже все само в Блин, себе, везде. вообще все, любовь это для тапка. И идеи Бога нет даже. А для кого еще любовь может быть? Ну, для Оли еще может быть. Что равно тапок в данном контексте. Ты ж все про любовь хочешь. Я же говорю, она же в той же самой дыре, черной. Дыре. Не заглядывай тут. Ладно. Вообще, никогда. Вообще, закрыть А что? И тогда любовь не найдешь. Что, без любви не проживешь? без любви? Ну, Леха отдохнет хоть. Нет, я его сегодня, знаешь, такая потискала, такая, спасибо, дали потискать. Тапок тискал Лёшку. Лешку тискало тело. Тело. Причем тут тапок? Ну, так нравится. Тапок это придумал, что он тискал. У него ручек нет, как он может? Ты думаешь, без тапка, без этого? Тело Оли не потискало бы тело Лешки? Потискала бы. Ну, ты-то тут зачем? Больше Они сами, удовольствия. они сами разберутся. А что, без тапка проще? Тело тискает тело, у них дела, блин, все хорошо. А тут тело тискает тело, и тапок висит над душой. На всякий случай. И говорит, это я, это тело, и я тискаю Лешку. Тапок только достает Лешку. Тапок достает только. И это не о теле Лешки, это о Лешке. Тапок Лешка, тапок Олька живут друг с другом, а тела тискают друг друга. И у них, блин, все зашибись. Проблема только с тапками. Ты знаешь, проблема только с тапками. Я это стала все больше и больше видеть, что по сути Так выкинь тапки нахуй. у Оли, у Леши нет проблем, а у тапков есть. Проблема всегда только у тапков. Это просто жесть. Ну, есть большое счастье, великое и могучее счастье. Тапков нет. Тапков нет. И однажды тело Лехи и тело Оли освобождаются от тапков, блин. Аллилуйя. А? Аллилуйя. Смотри, я вот вчера Ты реально считаешь, что какой-то тапок в теле живет? не живет. Смотри, развлечение, ну вот смотри, совсем, но нет тапков. А потом происходит какая-то триггерная, либо, ну как, привычка, либо какая-то ситуация, либо вера. И тапок сразу нужен. И либо вера в тапок, или он подгружает. Ну, я осознаю, что это дурь. Но Не, он нужен уже тапку. Ты пропускаешь. нужен тапку, да. Ну, конечно. Блин. Тебе не нужен ни тапок, ни без тапка, блин. Ты не в курсе о тапке. Тот, кто считает себя тапком, не тапок. Не тапок. Но он считает себя, когда он считает себя тапком, он тапок, но не, Да. но не тот, кто себя считает тапком. Смотри. То есть ум в виде тапка, Тапок, мысль я, да. не отделен от сознания. Никогда. Не отделен, понимаешь? Это сознание, блин, материализует себя в виде ума. Я вижу, как это, ну как впендячиваешь. Но когда ты впендючилась, ты уже не сознание, ты уже ум. Или сознание, ставшее умом. Ну тут уже можно говорить Да. что угодно. Понятно. Ты уже тапок. Ты уже мысль. Все, кирдык, приплыли. Приплыли. Выхода нет. И тапок теперь хочет красивую ногу, блин. И теперь он видит тело, говорит, о, вот с этими ногами можно жить. И теперь тапок уже тело. В тапках. Смотри, я осознаю дурь. Да кто я-то осознаю? Тапок? Нет. А кто? Ну я сейчас не так. А кто ты? Не так. А кто? Кто ты? Я себя сейчас как осознавание, как не знаю. Я себя знаю как осознавание. И что, осознавание знают про тапки? Нет. Не знаю. То есть осознавание про тапки не в курсе. А тот, кто в курсе, он кто? Ну так вот получается. Он тапок. Так ты кто? Осознавание или тапок?
если верование в тапок, то тапок получается. Но когда я не тапок, я не в курсе про тапки. Ну, примерно так, да. Да. А по поводу тапок вообще нет понимания вообще, что это такое. Ничего, мысль. Я до сих пор, знаешь, вот этот дурной механизм залипания в тапки, пропускаю что-то. Просто пропускаешь и все. Не всегда. Есть темы, которые, допустим, видно, Нет такого не всегда, понимаешь? Нету. Есть то, что сейчас. но сейчас не так. Ну и слава богу. Просто, понимаешь, как бы вы приходите ко мне не всегда. Давай опыт покажи. Без тапка. Ты говоришь, вчера был. Может быть. А сегодня где? Нет, сегодня вот там был тапок, я прям, страдательно все было, любовь морковь, хочу, не знаю, вот, сердце, туда-сюда. Ну сейчас уже не хочешь сердце. Сердцем уже закрыли, сейчас бы с тапком разобраться. Да, сердце не надо никуда вкорячивать. Блин, это концепция сердца. Твою мать. Нет никакого сердца. Да блин, ну конечно, ну ничего нет. Что ты рисуешь, все картинки какие-то. Ну, знаешь, типа, извини, как это? Почти 40 лет пребывания здесь, есть куча концепций. Оль, Оля, Оль, Не туда? Оль, приземлись. Да. Ну 40 лет это что такое? Циферка. Ну где ты ее взяла? И на кого ты ее надела? На тапок. Ну не накидываешь. Ну, ладно, там плюс-минус что. Ну на кого ты ее надела? На тапок. На тапок. 40-летний тапок. Подожди, ну, блин, получается, что вообще говорить не о чем. Вообще. Ну, почему? Можно о море, о еде. Что не о чем? О чае вот можно поговорить. Такая привычка грузится, знаешь, как личная история или типа подразумевание, что вот бесцельно прожитые годы. У 40-летнего тапка? Вот тапка. Ну, а ты при чем? Ни при чем. Тапок в беде, ему 40 лет. Ну, пусть тапок живет, если тебе так хочется. В чем проблема-то? Я пытаюсь куда-то, ну как сказать, вот сейчас вижу, что мне как будто Что? что-то надо... Что-то надо рулить, блин. Отпускать. Надо год прибавить, 2 добавить, 3 убавить, что-то успеть, блин. До 60 не умереть, блин. Да. И это все про тапок. Подкачать их. Жопу подкачать, тапку. Тапку. Ну, у него нет жопы. Он тапка, цифра 40 с тапком. В пространстве. Мысль. 40-летний тапок. Я даже представить себе это не могу. Вот, желтый. Ну вот, желтенький. Напиши на нем цифру 40 будет. Зачем ты хочешь заниматься его делами? Я не знаю. Я понимаю, что ты не знаешь, поэтому мы и рассматриваем. Ну, привычка. Привычка, потому что Понимаешь, я вас дурю здесь по одной простой причине, что, блин, вас дошло это как-то. доходит. Как-то, чтобы вот это отложилось. Потому что я могу сказать, сделай вот это, блин. И что толку? Вы делаете все равно тапком, да что? Хоть заделайся, блин. Потом тапок 50-летний, весь уставший, истрепанный, потрепанный, блин. Но его все равно никто не видит. Куча энергии. Сил. Все так. А если ты будешь тапок видеть, осознавать, просто, Подожди, знаешь весь сервот? Вот а сама будешь, блин, собой. с собой. И тапок можно оставить. Осознаванием. А тапок туда пусть живет. стереть, запихнуть. Как можно стереть то, чего нет? То, чего нет. И за счет этого происходило внимание. Типа, это есть, но его нет, и надо стереть. И вот это Ну смотри. Убери тапок. Вот просто движение. Я есть, блин, как угодно. Первое — чувство себя.
Вот этот тапок еще такой, не 40-летний, нормальный тапок. Первое чувство себя Ну, вижу, да. в опыте. Вот здесь что-то надо делать. Здесь можно нормально даже быть этим телом. Вообще никаких проблем нет. Нет. Слушать море, блин, и даже видеть море. И даже видеть Олю, как это тело. Ну, можно же? Ну, да, можно. Ну, а где появляется наш желтый 40-летний тапок? Вот беда-то с ним. Привычка. Вот понимаешь, либо вот так, как я есть, да, вот это чувство. Очень простое, очень расслабленное. Да. Легкое, самоадекватное чувство. Чувство себя. Вот, блин, побудь в этом чувстве себя. Даже если дальше не ходить, здесь уже, блин, все зашибись. Жизнь удалась. Да. И даже любовь может быть. Вот так вот, спокойно так, да, смотри сразу, взгляд не затуманен, и нормально смотрим, нормально общаемся. Ни о каких папах, мамах, богах и всем остальном не знаем, блин. Нормально два адекватных человека сидят, общаются. Можно о делах, можно о бабле, о детях, о чем угодно. Правильно? А где тот вот 40-летний тапок появляется? Вот он где? Ну, мысли. Куда ты дальше-то движешься? В мысли. Мысли. И где ты там выстраиваешь весь этот офигенный красивый мир? Тапочный. Я не понимаю, зачем я это делаю. Это потому что там вкусняшки, там идеи, там концепции, что надо все вылечить, исцелить, блин. Ну как ты скажи, зачем? Вот сейчас ты видишь с другой позиции. Скажи, зачем ты это делаешь? Зачем тебе такая дурная привычка? Выбрось каку, блин. Ты знаешь, как выслуживаешься, что Да. ты хорош. О, смотри, то есть смотри, что мы имеем. Я считаю себя Хер знает чем. плохим, Плохим. плохим телом, плохими чувствами, Эмоциями, плохими, реакциями, вот, всем плохим. поведением. Я плохой. Плохой. Плохая. И Бога бы сюда уже потом. Потом. Плохой-то я где здесь? Для кого? Для мужа, для детей, для друзей, для собак, блин, еще для кого-то. Грузится вина. Вот, я плохой, у меня грузится вина. И теперь под эту вину мы можем и Бога легко сюда И запихнуть. вот получается, что Правильно? это все скорректировать в голову и там... Вот, чтобы нам все это скорректировать, чтобы, не дай бог, блин, муж не увидел меня плохой, друзья не увидели плохой, блин, подруги, собаки, дети не тыкали меня пальцем и не говорили, я плохой. Ну, да. Пойду искать выход, блин. Как искать выход? Нужно стать тапком. А только, ну, типа, а тут-то все так, как есть, друга. А тут все так, как есть. И выход, ну, только, ну, как, Ну, нарисован- так что нужно сделать? не знаю. Не быть так. Нет. Нужно как минимум остановиться и посмотреть. И если я действительно считаю себя плохой, ну-ка поразглядывай. Что там так все ужасно? Но нет. Ты же это не принимаешь. Ты знаешь, То есть смотри, побег начинается отсюда. Ты не принимаешь мысли о себе плохой. Мысли. Это только мысли. У тебя есть идея, что ты какая-то плохая. ну, где Давай ты начнем с сказали, идей. нет. Да какое нахер детство? Где ты его взяла сейчас? Сейчас нет. Ну, я плохая ведь есть. Да, Сейчас. Она же никуда не делась. Не делась. И смотри, чтобы спрятать это «я плохая», ты идешь, становишься тапком, чтобы доказать, что ты хорошая. Да. И в первую очередь это не о Боге, это о тех, кто рядом. Абони, да. Да, об они, именно об они. Чтобы они меня увидели не такой плохой, какой я себя придумала. Ну, я плохая, это тоже тапок. Ну, в той или иной степени, да. Это идея, что я плохой, конечно. Просто эго так выкручивает, как я плохой. И для начала нужно это рассмотреть. С чего ты вдруг решила, что ты плохая? Я тебе сказала, сказали в детстве, я плохая. Смотри, ну хорошо, ты можешь это признать, что в твоей реальности есть идея о себе, что я говно.
Да, я давно, ну, есть такая тема. Вот ты сейчас смотри, ты на это «я говно» смотришь некой мыслью. Вот вас сейчас двое, смотри. Вижу, да. Есть ты, как я, которая видит себя плохую. Мысль видит себя Я плохую. толкаю. Отталкиваю это Мне не нравится, да. и хочу туда. И хочу плюсы, да. Ну смотри, плюс существует, минус существует. Для я. Пофигу, да, для «я», который между, смотри. Но они оба существуют. Да, одно тяну, другое толкаю. А если не толкать и не тянуть? Понять, что в единовременно существует и это, и это. Не проблема. Не проблема. Что меняется? Отношения. Отношения. Как ощущение себя меняется? Как есть. Как есть. И это уже не тапок. Это не так. Ну, это тоже тапок, но другой тапок. Ну, это самость так называемая. Более Да, то есть. комфортный тапок. Что это за- Ну, это самость называется. Ну, атман, не знаю. Но это тоже херня, тоже мысль. Это есть первая мысль «я». Как бы, ну вот, индивидуальное сознание назовем, как угодно. Смотри, очень большая завязка на «они» получается. Да, Прям да, вот всех да, написать, так, пожалуйста. именно так. Мне так задралось. Никак ты это не сдашь, никак. Ну, никак ты это сдашь. Вот если ты так останешься, где все это? Нигде. Ты опираешься... Но смотри, происходит движение, как будто как проверка. Движение, потому что ты до сих пор не веришь в себя. Не веришь в себя. Ну смотри, вот встань ножками, блин, почувствуй прям ножками. Это ножки твои, Оли. Мои. Ты не Оля, но это ножки Оли. А ты проживаешь себя через эти ножки и получаешь опыт. А я от опыта открещиваюсь. Дальше, смотри, у Оли есть дурные мысли о себе плохой. И хорошая мысль о себе зашибательской. Ага. Есть же? Да, ну типа зашибательский это гордыня, плохой это хорошо. Да и не дели ты их, это просто мысли у Оли. Не хорошие, не плохие, просто мысли. О плохом, о хорошем не важно. Но это и то так для связки слов. Это просто мысли. Ой, сейчас хорошо становится. Но ты не эти мысли, ты можешь проживать эти мысли, блин, вот такие, какие они есть. Не обязательно туда лезть и становиться тапком. Я пытаюсь разобрать их, положить по полочкам. Ты пытаешься их разобрать. Смотри, из этой позиции ты их не можешь даже разбирать как таковые. Их нет. Ну, как бы они как-то вот... Как... Ну, они хаотические, да. То есть смотри, дальше. Есть ветер, есть этот материальный мир. Это хорошо. Ну, ты его можешь проживать, но ты не он, блин. Нормально, нормально. Нормально. Зачем совсем с этим разбираться? Из-за них. Ну, а как это лечится, скажи? Не знаю. Отпускание всех они и приятие. Блин, не усложняй, погоди. Как ты их отпускать будешь? А, там же. Ну, Никак. отпускать ты должна стать 40-летним тапком, блин, чтобы что-то там отпустить. А отсюда ты можешь просто не лезть. Это и будет отпускание настоящее. Не лезь. Ну не лезь просто туда. Стоять на этих ножках, блин. Быть этим атманом, ватманом, блин. Просто перестать верить своему уму, грубо говоря. По сути, да. Да. Ну, это просто сама сложность. По сути, да, ты видишь его, и ты туда не идешь. Это уровень души, уже включающий в себя все, по большому счету. Знаешь, как получается? Вот самая основная как тенденция впендячиться в тапок. Вот вчера ты Самое основное, геморрой – это ум, понятно, это мысли. что при коммуникации, допустим, с мамой или там, с дочкой, неважно, тебя как бы, ну это уйти, я не знаю, в пещеру тычет как будто в личную историю. А вот помнишь, и ты начинаешь опять впендячиваться в тапок и ковырять. Да блин, все так. Но ты опять начинаешь уходить туда, в эти разборки. Да. Смотри, осознай, просто осознай, что ты не этот тапок. Не тапок. Что ты в опыте сейчас. Вот так, ну, не знаю. Вот так. Как этот опыт можно обозначить? Просто. Просто. Никак. Присутствие. Ну пусть присутствие, Пусть да. будет присутствие. Чувство присутствия. Вот ты чувство присутствия. Ты Ну, экран. не Оля. Не Оля.
Ни Вася, ни Петя, ни мысли, ни проявленный мир, блин, ни хрень это вся. Нет. Тогда какие проблемы? Кто тут с чем будет заниматься? Отсюда нет никаких проблем. Погоди. Осознай, смотри, ты уже мыслями там, внутри, в кинофильме, Да. как чебурашка, и говоришь, отсюда нет никаких проблем. И уже там на экране хлопаешь, дайте мне конфетку, пойду разбираться. Это очень быстро. Я понимаю, и поэтому я тебе говорю, осознай. Здесь важен опыт, отпечаток вот этот, чтобы это понимание Вот он. себя. Вот так это вот так. Да. Ты, призыв-то смотри, это ты. Не вот это ты, а вот это ты. Вот это ты. Да, вот это ты. Вот это и закон. Это ты. Вот все эти встречи нужны только для этого. Чтобы вот эта самоидентификация постепенно сменялась. Но она и смеется. Все практики нужны только для смены самоидентификации. Ты вот это. Это мне очень нравится. Так здесь все очень просто. Тогда это не я. Следующий шаг. Я и есть это нахрен все. Вот это не Но надо. это уже дальше. А что-то не надо. Потому У что нас сатсанг или не до сатсанг, блин? мы сейчас как сатсангнем, а потом я тапок. Нет, давай уж лучше здесь останусь. Как скажешь, останься. Понимаешь, я осознаю, что мне надо трезвость вот здесь, чтобы в тапок не впендячиваться. А то ты сначала вот так, ничего нет, все засветилось, все пропало, а потом в тапок. Это трэш. Да. Уж лучше вот так и убрать тапок, а уж дальше уж поговорим. Короче, предложение остановиться на выгруженной лопате, чтобы не загружать еще две. Потому что... Но смотри, как уже произошло-то. Я вот это уже потерян, и я уже тапок, оставь меня в покое. Ну ладно. Да. Нет, я заметила уже, да. Нет, сейчас она замечает сразу. И показывает, что она сразу видит. Просто это все очень быстро. Молниеносно. Я поэтому А говорю, потому что дурная ты я. дурная, голова покоя не берет. Да, дурная, я тебе сразу говорю. Да, конечно. Есть с утра вот такой шкафный, да, был немножко такой, понятно, что накладочка небольшая, и тут появилась это, ринулась, простилась, вот как полет встала. Но почему-то есть некое, все равно, знаешь, как не подгружать мысли, и есть, ну, как вера в эти мысли. Прошлое там, например, прошлый выбор какой-то, неважно. Есть такая вера. Вот сейчас смотрю и понимаю, что это что-то бессилие такое, что я не могу это отменить, эту веру, я не могу. Не можешь. И мысли не можешь отменить. И падение в эти мысли не можешь отменить. И весь этот бред в тапке тоже ты не можешь отменить. Дерьмо случается. Выход. Нету выхода. Его и не было. Ты не можешь это все отменить. Понимаешь? Провал в тапок уже случается. Случается, именно вера такая случается, а потом раз и трезвость, понимаешь, то есть понимаешь, Вот смотри, вот здесь должно прийти это осознание. Ты ничего не можешь это отменить. бессилие полное, тотальное. Вот и прекрасно. И только такое бессилие и нужно нам. Единственный путь, который ведет к восхождению после падения, это затрахаться настолько, чтобы понять, что ты ничего не можешь. И когда ты понимаешь, блин, что в горе, что в радости, везде ты уже там. И ты понимаешь в какой-то момент, ты перестаешь бороться. И тогда это я больше не нужно. Периодически как фигуры, Ну и что, да. а потом раз и ты становишься, я не могу, я Ну такое да. бессилие, что ничего не могу вообще. Ну классно же. Это же такое классное прозрение, что ты ничего не можешь.
И это дает вот этот следующий шаг некого такого, знаешь, тотального расслабления, блин. Ты как говно по Енисею плывешь дальше, но весло уже бросил. Говоришь, не могу больше, все. Сил нет. И тебя мутузит там точно так же. Ты то тапок, то не тапок, то это, то не это, блин. Плывет какашка и говорит, блин, я какашка, плыву, меня сейчас херачит тут об стенку. Вообще нигде. И все, понимаешь, и все, и ты, блин, ты все. Ты говно по Енисею, блин. А потом хренак ты Енисей. А потом опять какашка. Правда. Ну какашка уже не борется. И когда она не борется, блин, нет какашка. Потому что только через борьбу она существует. Только как берет весло, все, блин, все, тут нас это... Самоорганизовали нас тут сразу. Нас слепили из того, что было. Только это в зачет идет. Все остальное чушь. И практики нас привести должны только к этому. Мы должны так замучиться их делать, чтобы проклясть всех на свете и сказать, вы суки, уроды, конченые, козлы. Всю мне, сука, жизнь испортили своим говном, блин. И бросить все это к чертовой матери. Жейка подвес отца. Но они для этого даются. Заебаться. Чтобы заебаться и понять, что не надо. Никогда не надо было. Это просто, чтобы сделать вектор ума направленным. Ну, можно довести там до этого там, индивидуального сознания практикой. Можно. Но дальше нету входа, нету, невозможно. Дальше практикант очень сильно мешать начнет. И ты хрен от него откажешься. Это вот так вот вылавливать приходится. Блин. В темной большой попе, в темное маленькое пятно, блин, под темным светом ни хрена не видно. И что делать? Вот так. А прощение работает всегда. Только потом оно работает на относительном уровне. Ты за него не цепляешься. Оно происходит, ты знаешь, что сейчас ты стал этим прощателем, прощаешь, блин, никаких проблем нет. Можно сказать, Ром, что вот эта вот схема с такой ложной самоидентификацией, вера в это я, она как бы держится на том, что вера в перспективу этого я и как бы идеи, которые сильнее, чем понимание того, какое страдание она приносит. Ну, конечно, так и есть. Так оно и рождается как Пока ты думаешь, что то, что там, типа, ты сможешь что-то вырулить и как бы сделать лучше, как бы из-за этого ты там залипаешь. Как бы. Ну что такое? И вот история про падшего ангела. Вот это вот он падает, блин, и теперь у него перспективы. Это интересно. Что как бы ты в итоге на самом деле только хуже делаешь, Да, и да. себя в очко. Ну так ментал и работает. То есть чем больше вот этой суеты, тем оно жестче. То есть и развлечение в этом плане, оно как бы помогает, ну, грубо говоря, Видеть мысли. Что это мысли, идеи, концепции. и так ну и далее. попасть еще в какое-то более расслабленное состояние, понятно, что здесь реально жить легче, чем... Да. Это и должно наработаться, что это тоже я, но, блин, ты уже... У тебя нет идеи об этом я, у тебя ничего нет, никаких идей, тебе просто легче. Ты сидишь на заднице, блин, ум пусть и даже штормит, но ты понимаешь, что вот оно развлечение, вот они мысли. Ты просто уже четко понимаешь, что туда пойдешь, что все, дальше будет только хуже, короче говоря. Но это уже, понимаешь, это уровень такой большой трезвости, скажем. Вот то, что ты говоришь. Это главное сюда прийти. Ну Вот да, в это развлечение. Рубикон. Да, Рубикон. И дальше начинается вот эта засада, блин. Крепкая засада с практикантом. Потому что ты, когда сюда доходишь, ты практикуешь, много практикуешь. У тебя там ставки уже, понимаешь? И вот это развлечение потихоньку тоже надо начать отпускать. На другой уровень. А ты говоришь, не, я тут нашел себя. И уже, блин, руки тяжело. Следующий этап — это заебаться от практиканта, короче говоря. Да. Он самый главный. Ну, понятно, да. Он вообще самый главный с точки зрения практики. И вот поэтому здесь, понимаешь, здесь с какой стороны не посмотри, блин, везде засада.
Вроде практика нужна, вроде даже обязательно. Но если посмотришь чуть глубже, ты понимаешь, что, блин, она так сильно мешает, что вроде как и не нужна. Без нее не дойдешь. Ну, то есть это этап. А чуть дальше посмотреть, то вообще у тебя нет выбора, практика или не практика. Ты уже вписан в этот процесс. И оно уже случается. И понимаешь, и ты не можешь даже выбрать, блин, практиковать или не практиковать. Вот, смотря с какого уровня посмотришь. Практика очень быстро, она ускоряет все процессы. С одной стороны, укрепляя себя. И вот, а в конечном итоге за счет идет вот, что-то похожее. И все. То есть душа должна познать, что она ничего не может, блин, что вообще все это чушь полная. И надо устать так, что, блин, просто вот сказать все. Детей, мужей, бабки, все нахрен, все надоело. При всем при этом ты ходишь и делаешь. Просто вот ты как бы разжимаешь ручки. И ты понимаешь, что все цели, все интересы, все задачи ни о чем. Ну, потому что мысли приходят под интерес. Нету интереса, нету мыслей. Пусть душа тебе не добавляет, не убавляет. Ну, если ты ничего не подкидываешь с другой стороны, конечно, изживаешь что-то, но это такой главный этап, да, то есть вначале мы изживаем какую-то карму. Меньше, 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 меньше. Когда вот уже в каких-то таких позициях, о чем мы сейчас говорим, наша задача ее не наработать новой. Да, то есть как бы эту изживать, а новую не получать. И тогда, блин, оно начинает все расслабляться. И здесь, ну, я не знаю, вот так. Да, это все равно милость. Потому что по большому-то счету всей этой игры нет. Вот все, о чем мы сейчас говорим, не существует в реальности. Его нет. И поэтому, понимаешь, сам по себе вот этот разговор, он очень условен. Он как бы есть для ума, которым сейчас себя считает сознание через вот эти, да, какие-то проявленности. Но сознание уже есть, оно просто себя считает этим. Практикантом, целеполаганием, блин, каким-то ищущим, еще чем-то. Оно уже есть и себя этим считает. И оно не может обратно как бы, блин, как? Выхода-то нет. И когда вот эта душа или я, или еще что-то понимает вот эту всю бесполезность, каким-то образом сознание, Бог или кто угодно осознает это и говорит, да блин, что за бред-то? И просто, знаешь, протираются глазки, ты понимаешь, ну нету этого. То есть происходит вот это перекидывание. То есть ты становишься тем, что ты есть. За счет падения важности, да, здесь бывает. Именно, да. Приходит какая-то, и потом само собой. Самоосознается, да, сознание самоосознающее. Да, так это и есть. Можно сделать продвижение. Нет. В том-то все и дело, что практикант ничего не может. Потому что практикант заточен на действие. Ну да, он просто как бы практикант, это и есть сознание, которое... Это и есть сознание, ставшее практикантом, да. И играющее в игру сейчас практикану, блин, чтоб найти себя. Ну да, до тех пор, пока ты трудишься, короче, блин. Но это сознание уже нашло себя практикантом. Чтоб сыграть в игру, найди себя. И это оно уже ищет себя. Это абсурд и тупик. Сознание стало этим умом, практикующим самого себя, чтобы, блин, найти себя. Ну как оно может найти? Это оно и есть. И чем больше оно тужится, тем крепче только становится. Ягодицы сильнее, здоровее, мощнее. Больше веры и значимости. Да? Больше веры и значимости, да. И вот здесь, понимаешь, здесь выход, и вот если через практику, выход один, допрактиковать до мозолей, до таких, что, блин, уже просто сил нет. Порвать связки, короче. Да, чтобы связки порвать, и тогда происходит вот это разжимание. То есть, но это разжимание происходит потому, что сознание больше перестает в это верить. То есть как бы от обратного, оно говорит, я не хочу больше играть в это. Я устал, ну его нафиг. То есть само сознание должно понять, не хочу больше в это играть. Ну, сознание в данном контексте Всевышний, да, то есть реально. Что по сути это одно и то же. И вот
Какой тут выход? А с этого уровня, с которым мы сейчас говорим, понимаешь, как бы здесь она может осознаваться внутри. Душа внутри, душа может практиковать внутри. Ты можешь ей просто не становиться. Но опять же, это нарабатываться как бы уже вот такими опытами постоянными, то есть там внимание, то есть вот как индивидуально осознать. Принцип один и тот же. То есть, грубо говоря, ты осознаешь, что в такой позиции Да. легче живется, чем вот там. Да, да, да. И каждый последующий опыт, он легче и легче. Он не круче, он легче. Он не волшебнее, не офигеннее, он проще. То есть он снимает всю пелену с последующего и упрощает новое видение. То есть, понимаешь, в конечном-то счете ты получаешь прозрение предельного какого-то опыта, мироздания и отпускаешь все это. Становишься тупо простым. И все. И потом вот эту простоту ты вносишь просто в эту повседневную жизнь, и все. Потому что это абсурд, усложнять себе жизнь. Даже как бы создавать что-то, чтобы этим стать и через это как-то жить. Нахрена? Птица напрямую поет. Зачем мне ее через тапку слушать? Поет и поет. Птица, не птица, ну прикольно, что-то происходит. Розовая пыль не нужна. Ну без розовой пыли, блин, практикант не случится. Пердящих пони не заведут. И как вот тут объяснить? Вот я несколько лет пытался объяснять, блин, методично долбить. Слава богу, вы выросли. Новых сильно не завезли, можно не заморачиваться. И слава богу, можно больше это не долбить. Надо долбить. Ну, вот это прощение, разморачивание и так далее. Сейчас можно просто трещать, блин, что ни хрена нет. Потому что уже все понимают. На каком-то непонятном уровне. И опыт случается. Прозрение случается. А по сути-то, понимаешь, как бы, что такое пробуждение? Это и есть вот это прозрение на глубочайшем уровне. Прозрение об этом каком-то заблуждении. А дальше оно дотягивать будет. Дочищать, что-то еще делать. А мы даже это идеализируем. Нам простого опыта нет. Мы уже знаем, все, нет. И опять туда. Ну, чтобы сказать, да, блин, классный опыт есть. Пойду жить. Пойду жить. Просто жить. Нет, погоди. Ну, опыт есть же? Есть. Не, а пони? Пони не нужны, спасибо. Слава богу. Я в дурку не хочу. Тебе уже и не грозит. Спасибо. Слава тебе, Господи. Так что успокойся вот насчет дурки. Это уже не твоя, да, история. Слава Богу. Фух. Все, пошлите есть. Опять.